привет, дорогие друзья моего канала, с вами Леха. Сегодня я буду отмечать 1 мая. И буду я его отмечать, а буду разжигать костер. Начинаем. Сначала просто сверху мы накладываем палки. Вторым делом делаем шалаш. Ой, пошли гулять с тобой. Пойдем гулять? Сейчас я в туалет схожу и пойдем гулять. Потом уже можно добавлять кору. И теперь я иду за спичками. Ты мало веток положил, все надо положить. Наверное, хватит. Теперь кладем уголь. Одеваем перчатки. Первый раз она у меня не зажглась. Пробуем второй раз. Я не то зажал. А теперь наливаем рожек. Посмотрите, как он хорошо горит. Вот как я отмечаю 1 мая. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока!